Угу, угу. Так, это не доделано. Сейчас я ее так приложу. Это мастер. Ну-ка я вот сюда встану. Я вчера все закрепил сначала на саморезу, все эти профиля. Вот, а потом уже все разобрал, давай вышкуривать. Все понятно. Тут система... А это вот ты такую же, помнишь, резал кому-то? Я уж не помню. Чего? Ну вот эти вот, как это они называются? Капители. Капители. Я уже забыл, ты еще там в этом, наверху ты работал. Не помнишь? Вот сюда. Подставочки. Угу. Снизу пойдут. Тут еще профиля пойдут. Ага, ага. Угу. Вот, короче, накручено. Да. Сени мои сени, Это да? вот ага, так. и колонна вот здесь пойдет, да? Это бабы пойдут. А колонны-то вот здесь пойдут. Так, вот, ну-ка я покажу. Вот он. Вот такой вот камин. Это камин у нас, да? Оклад на камин, или как это сказать-то? Да. Ну как, ну Будет. бутафорский. Бутафорский, У него просто ну понятно. электрический камин. не настоящий. Просто чисто вот это вот так будет Да, стоять. да. Все понято, все понято. Ну, а так-то он сгорит. Ну, понятно. Деревянный. Ну да, да, да. И вот подставка нижнего ката. Ну это ладно. Ну, слова новые. Все еще, видишь, надо... Это я морил из пульверизатора. А это взял здорово и кисточкой. Ты видишь цвет? Ну, кисточкой, а вот здесь я гляжу, ты отшкурил-то руками или нет? Или это цвет такой получился? Вышкуривал все, вышкуривал, Да? смывал. У меня, видишь, разница? Смывал даже? Да. Тю. Придется все еще теперь подгонять под цвет. Ну подожди. смотри, дело твое. Так. Тут вот, канителище. Ну вот как-то так. Ладно. Два щита купил. Мне надо боковинки и столешницу сверху. Так, это у нас отсюда упадет, это сверху вот так как посмотрим. Дорогие эти щиты. Да, я... Так ты что, на свои деньги покупал? Все на свои, конечно. Я уж в долг не влез. Вот, давай я сюда. Сейчас, подожди. Ладно. Сюда вот у меня видишь, как никак не вырвешься. Только начну, блядь, и у меня и понеслось, и тут, и там, блядь. Так, это у нас идет вот сюда, на Сюда, квадрат, сюда, на да, квадрат, на на квадрат. Угу. Вот Все, так вот. вот так вот, ага. Все понятно. Ну, походу, будет томатер, конечно, когда все сделается. Так ведь? Если по чесноку. Ну ладно, что надеюсь, так и будет. Ты уже почти все выбрал. Ну, считай, у меня